20 лютого у галереї Соборна відбулося зібрання паломницьких служб Української православної церкви, організоване паломницьким центром при відділі зовнішніх церковних зв'язків. У зібранні взяли участь представники з усієї України, керівники паломницького напрямку діяльності різних єпархій Української православної церкви. Год назад е, паломницький центр Української православної церкви зазивав всю українську конференцію е, і Тогда еще было обозначено участниками, что подобного рода собрания желательно проводить как можно чаще. Мы созвали новый, новое собрание, решили проводить его не в форме конференции, а в форме э, живого общения между участниками, для того, чтобы мы могли поделиться друг с другом теми э, событиями, которые прош, произошли в сфере паломничества, которой мы занимаемся, поделились опытом. И подобного рода собрания – это удобная площадка для того, чтобы сотрудники, руководители паломнических служб могли встретиться лицом к лицу, глаза в глаза, друг с другом пообщаться, поделиться мнением, поделиться опытом работы и наметить какие-то планы на ближайшее будущее. Последний год привнес печальные изменения в жизни украинского государства вообще, украинской православной церкви. Это внесло, естественно, коррективы и в работу паломнических служб, поэтому актуальность очевидно этого собрания, это возможность э, и необходимость э, людям, которые занимаются такой важной частью э, духовной жизни православной церкви, как организация паломничества, э, друг с другом поделиться и попытаться найти э, возможности, средства для облегчения э, Реалізація этой духовної потребности для віруючих православних християн, які переживають, так як і всі граждані України, достатньо тяжовена. Зібрання розпочалося з молебню на початок доброї справи в Андрії Володимирському храмі кафедрального собору З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, молебень очолив вікарій Київської митрополії, єпископ Васильківський Миколай. Привіта учасників з проведенням зібрання керівник паломницького відділу Конотопсько-Глухівської єпархії протирей Олександр Майборода, який презентував нову єпархіальну книгу. О, взагалі, як сьогодні вже було І духовенством і братіями і руководителями єпархіальних паломницьких служб. Ну, собрання важно в першу чергу в сложившееся сложное время в стране говорить о том, что именно дух. Паломничество жив, действенен. И многие люди, которые приехали, подтвердили это. Другой момент говорит о том, что все-таки наш народ, украинский народ склонен сейчас больше разрешать вопросы именно духовно нежели какими-то другими санкциями, которые могут предусматриваться законодательно или еще как-то. Про паломництво в Израиле в сучасных умовах рассказала атташе с туризма посольства Израиля в Украине Лариса Самойлович. Я как представительница, представительница Министерства туризма Израиля в Украине очень рада участвовать на этой конференции. Я это делаю в первый раз. Очень важно донести людям, которые здесь собираются, о Святой Земле о возможностях э, посещения Святой Земли, когда самые наилучшие э, периоды посетить Святую Землю. Цель конференции является в том, чтобы, во-первых, э, э, ознакомиться с другими э, э, регионами Украины, услышать их, услышать их пожелания, рассказать о себе. И И наладить контакти. Ми тоді вперше, поэтому для нас это чрезвычайно важно. Учасники заходу виступили з презентаціями цікавих паломницьких маршрутів. В ході зібрання було оговорено інші актуальні питання паломництва. Секрет, что в наше время поддерживать отношения с коллегами и с единомышленниками достаточно просто. Сейчас существуют средства связи всевозможные, но тем не менее очень важно периодически хотя бы раз в год встречаться всем лицом к лицу. И тогда очень многие вопросы, которые тебе казались неразрешимыми, они решаются сами собой только благодаря присутствию твоих единомышленников. Но, безусловно, это собрание нужно было не только для того, чтобы пообщаться, но и для того, чтобы решить очень серьезные вопросы. Я бы выделил один из важнейших вопросов, одно из событий, которые мы ожидаем в 2015 году. Это открытие погребальных пелен, так называемой Туринской плащаницы Господа, которая хранится в итальянском городе Турине. В европейской традиции это событие получило название «высокое паломничество», поскольку раз в несколько десятилетий плащаницу открывают и делают доступной для поклонения. Миллионы паломников со всего мира в эти дни, в апреле и июне, устремятся в город Турин со всего мира мира. И, естественно, поедут паломники и из Украины. Консолидировать усилия всех паломников Украинской Православной Церкви в этом отношении, вот это одна из целей собрания. И я считаю, что эта цель достигнута.